А был какой-то повод его охранять? То есть зачем-то вас сюда вызвали? Были нас провокации, возможно? Нас никто не вызовет. Никаких провокаций здесь нет. Это наша работа. Мы должны в Славянске Сейчас осуществлять охрану общественного порядка. И не будет. Это рота патрульно-постовой по Никаких а... столкновений у нас нету с другими подразделениями, тем более вот, с оппозицией, которая проводит здесь какие-то массовые мероприятия. Мы беседовали, да, выясняли отношения, но столкновений никаких не было и не будет. Uh -huh. А yeah. вы здесь по просьбе городской власти или yeah. вы yeah. просто исполняете свои обязанности? Мы ну, исполняем свои обязанности, находимся на территории Славянска по указанию Министра внутренних. Uh -huh. и... Представьтесь, пожалуйста. Yeah. Uh -huh. Uh -huh. Командир роты Харьков 2. Ситуация у нас очень тяжелая. Как видите, сейчас за спиной стоят люди вооруженные. Они относятся к подразделению Харьков-2. Сегодня в районе 6 часов утра прибыли сюда, на, так как, как они говорят, по распоряжению вышестоящего руководства. Какое оно у них, мы не знаем пока что. Значит, попросили уборщиков, чтобы убрали мусорные баки. На данный момент нас не впускают в здание горисполкома. Вот. За два дня приезжали они в ночь. Мы здесь смотрели за порядком, как граждане Славянска. Вот. Приехали на джипе, вот он стоит, Митсубиси. Искали активистов, угрожали. И после чего, когда мы вышли, уехали. Вот. Но сейчас не пускают ни в горе с полком, закрыли туалеты, невозможно ни кофе купить, ничего. Ну, другими словами, просто вы, вы выдавливают нас отсюда, вот и все. А утром что происходило? Они силой вас оттуда выдворяли? <свистак> мы не успели, мы как бы выезжали с утра, нас не было где-то с 4 до, до 6, нас не было. И когда мы приехали к 6 -со -со часам, нас уже просто не впускали.